Шановні друзі, телеканал Миколаїв продовжує Миколаев продолжает свою работу, как завидуют пури программа Гаряча линия. И сегодня до нашей студии завітала гостя це Олена Ласкина, консультант фирмы ПрофАльянс. Добрый вечер. Добрый вечер, Лена. Сегодня мы с вами будем говорить и рассказывать нашим телезрителям об упрощенной системе налогообложения. В связи с чем связана именно тема нашего сегодняшнего эфира? Какие нововведения были введены? Каждый год, добрый, добрый вечер, еще раз, каждый год у нас принимается бюджет государства, каждый год наше правительство вводит нововведения, дабы улучшить структуру работы и структуру пополнения бюджета. Мы знаем, что у нас существует дефицит бюджета, который уже сопровождает наше государство иное количество лет. Последние, допустим, уже, думаю, 8 лет у нас такое существует. И поэтому мы усовершенствуем нашу налоговую систему. И эти усовершенствования у нас приводят к изменениям налогообложения. В частности, вы знаете, что был введен огромный такой большой массивный документ, как налоговый кодекс. А налоговый кодекс включает в себя раздел такой, как система налогообложения, это общая система налогообложения и единая система налогообложения. То есть, у нас в Украине да. две системы да, налогообложения. Да, то есть да. те предприниматели и юридические лица, которые у нас работают, они выбирают для себя, для своего рода деятельности, для своего бизнеса, наиболее оптимальную систему налогообложения. То есть, каждый руководитель вместе с бухгалтером либо же с человеком, который владеет экономическими знаниями, а также законодательными нормами и актами, он может руководителю посоветовать, что конкретно, какую систему налогообложения ему выбрать. Вот. То есть, в частности, либо же у нас начинается бизнес, это же для начала бизнеса всем рекомендуют единую систему налогообложения. Если бизнес у нас уже налаженный, уже заключены договора, уже директор знает, какой у него документооборот, и знает, как у него уже происходит весь оборот бизнеса его, то тогда он уже переходит на общую систему налогообложения. Почему, в принципе, как бы я могу сейчас вот в нескольких словах рассказать. Так как единая система налогообложения, она предусматривает упрощенный учет. Там у нас нет введения массивной бухгалтерии, у нас существует единственная книга, в которой ведутся записи. Вот, записи эти состоят из нескольких колонок. Вот. И эти колонки строятся на основании поступлений денег. А деньги у нас поступают либо же при наличии открытого расчетного счета на субъекта предпринимательской деятельности, либо же это у нас выписанные квитанции о приходе денег. Вот. То есть очень просто разобраться, если, в принципе, опять же, прочитать тот же или иной закон. Вот. А, здесь имеются свои, конечно же, такие нюансы. Эти нюансы я хотела бы тоже немножечко попозже сказать. Вот в чем вот существуют проколы в работе а, системы единого налога на данном этапе? Эти проколы, в принципе, мы уже сейчас увидели в период с 2012 по 2013 год. Вот. То есть предприниматели, которые работают только с нестального старта, это единички. Предприниматели, предприниматели юрлица, которые работают уже больше образом, это на общей системе налогообложения, так как здесь у нас ведется полноценный бухгалтерский учет. Вот. Также и частные предприниматели, которые работают на общей системе, тоже имеют полноценный бухгалтерский учет. То есть здесь не нужно недооценивать, если я частный предприниматель, значит у меня все намного проще. Нет. Если вы частный предприниматель и работаете на общей системе налогообложения, вы также ведете полноценный бухгалтерский учет. Почему? Потому что хоть и есть здесь книга но эта книга, она развернута. Она строится на основании первичных документов. Вот. Вы, если э, имеете какой-то вид деятельности, у вас приходит выручка. Ну, выручка подразумевает по собой продажу. Соответственно, эта продажа имеет какой-то документ. Каждый этот документ вы должны записать в свою книгу. Если вы в едином налогообложении, вы пишете только строкой ваш доход, вот, то в общей системе вы по документам должны это все вести, то есть здесь вот имеется как бы Елена, такой... давайте да. об едином налоге поговорим, какие да. изменения произошли? А, да, здесь достаточно массивные изменения. В чем массив состоит? Состоит в уточнениях. Опять же, нас немножечко, можно так сказать, приучили: что единый налог, начиная с 1997 -го года, мы знаем, он работает. И он у нас работает на упрощенной системе то есть просто очень. Сейчас это просто, которая была раньше единая для всех, а в 2012 году у нас было просто 4 группы для плательщиков единого налога сейчас этих просто у нас 6 групп вот каждая группа она имеет свои тонкости ну, вернемся в прошлое немножечко то есть первые четыре группы первая группа это те предприниматели которые работали на рынках сугубо на себя у них не было наемных людей и у них был минимальный доход, Точнее, самый маленький доход, который они могли себе, в принципе, как бы позволить сделать, потому что находясь на этой группе, это 150 тысяч. Вот. Вторая, вторая группа предпринимателей – это люди наемные. До 10 человек у них было. Эти люди имели право уже принимать наемную силу. Вот, в этом хорошо. И у них доходная часть была больше. Там люди могут заниматься предпринимательской деятельностью до 500 тысяч. Вот. Здесь, конечно же, плюсы этих двух групп. С одной стороны, опять же, плюс, с другой стороны, минус. То, что здесь не в зависимости от выручки, эти предприниматели имеют ставку по единому налогу. А ставка у нас от 1 до 20% от минимальной заработной платы. Вот. То есть здесь, опять же, что хорошо? Ты знаешь, что у тебя существует определенный размер. Ставки единого налога ты заплатил и сколько ты заработаешь это уже твоя личная инициатива. В чем минус ты можешь не заработать, допустим, не, некоторые гривны, но ты обязан заплатить Каждый эту месяц, ставку. Да, да. Опять же в чем минус системы единого налога то что как бы мы знаем что у нас раньше до вот этих шести групп, до вступления в силу налогового кодекса и нашего закона о пенсионном фонде, у нас пенсионный фонд мы платили, не обязательно у нас была оплата, то есть мы платили от заработной оплаты людей, которые были у нас оформлены на работу. Сейчас мы знаем, что у нас пенсионный фонд мы оплачиваем по-любому обязательно, она входит как составляющая единого налога. Вот. То есть, здесь, опять же, если люди начинают работать, то они обязаны платить и единый, и пенсионный фонд. Вот, то есть, в принципе, на, то есть, на, на первой и второй группе надо быть уверенным а, более-менее, что у вас будут какие-то доходы. Потому что вот этих вот 400... 500 гривен ежемесячно их не избежать, никуда от них не убежишь, никуда не денешься. То есть, это средняя сумма, которую месяц Да, Это в среднем, да. Я не буду сейчас вдаваться, в гривны уже так. Что мы имеем дальше? Вот у нас третья и четвертая группа являются те же предприниматели, но у них точнее третья группа это предприниматели, но у них уже идут проценты от оборота. То есть, если мы умеем какую-то оборачиваемость денег. Вот те деньги, которые заходят к нам как доход от предпринимательской деятельности, опять здесь немножечко у нас имеется уже с этого года 11-го тонкости, так как доходом у нас подразумевается все деньги полученные от предпринимательской деятельности, и также все средства, которые поступили как взносы. Вот, то есть это один маленький кажется, прокол, который частные предприниматели... Делают. Если я внес, внес свои личные деньги на расчетный счет, значит оно не будет доходом. Нет, это не так. С 1 января этого года у нас это обязательно. Мы должны включить в выручку деньги, которые поступили, мы лично положили на счета. Если же мы перенесли деньги с одного счета на счет, вот, то есть, допустим, есть у человека расчетный счет, у субъекта предпринимательской деятельности, и есть карточный счет. Вот если мы с расчетного счета перенесли деньги на карточный счет, это опять же у субъекта предпринимательской деятельности, не у юрлиц, то мы эту сумму обязаны включить будем в нашу выручку. Это такой вот маленький, как говорится, коллизия, с которой предприниматели еще у нас э, только будут всвыкаться. И, к сожалению, на этом допускаются ошибки. У юридических лиц такого вопроса не, не стоит, потому что он законодательно урегулирован. Я надеюсь, что наша налоговая инспекция и наше государство все-таки урегулируют этот момент, и люди не будут попадать на такие грабли, конечно же. Также еще вопрос состоит с возвратом финансовой помощи. То есть у частных предпринимателей, которые раньше давали деньги в долг, Кому-либо, если вот на момент действия этого закона, то есть 1 января, эти деньги нам попадают на расчетный счет, то они также будут входить в нашу доход. То есть, опять же, для наших вот этих вот двух групп, уже третья и четвертая, вот четвертая это юрлица, для третьей в частности, это уже будут все входить в выручку. И с этой выручки вы должны будете заплатить налог в размере от 3 до 5%. В чем разница? Это разница в получении свидетельства НДС. Допустим, третья группа ⁇ это мы оплачиваем свидетельство, ну, НДС, мы подаем заявление, и люди становятся плательщиками НДС. Пятая группа ⁇ это то есть, те предприниматели, которые не являются плательщиками НДС, и они с общей выручки уже платят вот эти вот 5% единого налога. Оплата вот этого единого налогового, как часто она происходит? Каким образом это все? Происходит. Здесь у нас уточнения произведены в сроках. Вот опять же, они тоже у нас 1 января 2013 года. Первая группа и вторая группа, так как они у нас являются ставочными, они у нас платятся авансированием. Авансирование это значит, до 20 числа каждого месяца мы обязаны заплатить предоплату в размере своей ставки. Третья группа и четвертая группа, также пятая и шестая сейчас вновь созданные группы с этого года, они оплачивают. У нас ну, как бы у них разные сроки по отчетности свои, это тоже хотелось бы сказать. Вот. А еще и они оплачивают спустя 10 дней по окончании своего отчетного периода. То есть То они есть, каждый месяц отчитываются, да? Каждой, смотрите, у нас ежеквартальная система отчетов, mm -hmm. и спустя квартал. Вот у нас идет спустя 10 дней по окончании вот их отчетного периода, они оплачивают вот свои единые налоги. Естественно, как бы любому предпринимателю я хочу сказать, что, уважаемые, не, не надо делать это все на последний как говорится день, потому что, к сожалению, на последний день у нас всегда получается масса дел, которые, ну, оплата единого налога, это, то, что входит в самый последний момент. Вот поэтому давайте лучше платить на единый налог пораньше. Желательно в первых числах авансирования. Даже если вы не знаете, какая у вас там будет сумма оплаты, вы сдали отчет в этот же день оплатите единый налог. Опять же, почему? Потому что с этого года вводятся штрафные санкции по тоже хотелось бы немножечко попозже сказать, по каким моментам вводятся штрафные санкции. Единственное, сейчас могу сказать, что оно приравнено к работе с юридическими лицами, то есть все штрафные санкции, которые у юридических лиц по оплатам с налогом, сейчас будут так же самое и у единщиков. То есть э, сказать, что единая сейчас система налогообложения – это просто, уже, уже не скажешь. Вот, потому что сейчас достаточно жестко уже стал контроль. Вот, если раньше как-то мы едино изглаживали, то сейчас у нас работа просто ужесточена. Вот. И как бы с одной стороны это даже и лучше, что люди будут понимать, что любая работа требует оплаты налога. Ну, хотелось бы вернуться дальше, вот mm -hmm. по поводу вот наших остальных групп налогообложения. Здесь положительный момент в том, что нам увеличили пределы работы по выручкам. Вот если раньше у нас максимальный предел был до 5 миллионов, сейчас мы имеем право работать уже до 20 миллионов гривен. Вот. Но опять же, если мы понимаем, у нас будут такие выручки, то данное будет частное предпринимательство и юридическое лицо облагаться налогом на добавленную стоимость хотелось бы одно слово сказать по этому налогу. Любой плательщик, который имеет оборот более чем 300 тысяч с учетом налога на добавленную стоимость, он должен стать плательщиком налога на НДС. То есть здесь мы уже можем сделать вывод о том, что даже если мы имеем оборот миллион, мы должны стать плательщиками НДС. Четвертая и пятая, точнее, пятая и шестая группа. Мы имеем наемную рабочую силу более это, до 20 человек, и ставка единого налога у нас здесь уже, ну, значит, больше, по-моему, 7-10%. От дохода? Да? да, да. То есть налоговая нагрузка здесь, можно сказать, при значительном обороте она себя обравдывает. Вот. То есть если же мы будем находиться на этой группе и делать обороты незначительные, оно будет естественно экономически невыгодно. Вот. То есть здесь все пропорционально. Если маленький оборот, то, соответственно, у нас должна быть и ставка налогообложения поменьше. Значит, предприниматель должен подать... Вот еще момент хотела сказать по поводу подачи заявок на единый налог. Сейчас вот у людей вот паника возникла в том году, и она к сожалению, пока месть еще не особо развеяна, нужно ли подавать заявление на плательщика единого налога? Вот, относительно недавно у нас даже был такой вот случай с предпринимателями, которые подали заявление единого налога на 2012 год, то есть это было в 2011 году. Вот. Человек забыл о том, что он его подал, и, я так понимаю, это не единственный случай, так как еще и пошли потом другие его знакомые еще тоже. Забыл, не получил. Заявление пролежало весь 2012 год в налоговой. Но по данным сейчас нашей налоговой инспекции, если мы подали заявление единого налога и не отменили его, то вы будете постоянно находиться на едином налоге. То есть Опять же, повторимся, я говорила это в прошлой эфире, в нашей другой передаче, что нужно иметь контакт с налоговым инспектором. Вот. Обязательно вы раз в квартал должны прийти и спросить, все ли у меня хорошо, есть ли у меня недоимки, нет ли у меня каких-то переплат, или наоборот, в другой ситуации. Если вы не имеете контакта, ваши сейчас налоговые недоимки возрастают, к вам будут в достаточно крупных штрафов. Вот. Ну а какие опять же штрафы? Штрафные санкции, да, новые. Штрафные санкции сейчас у нас по единому налогу не будут касаться только 2012 года. Есть разъяснение, письмо налоговой инспекции, что сейчас, к сожалению, пока вместе с местными нашими налоговыми инспекциями оно недостаточно согласовано. Опять же, вот у нас была вот практика спора с ними. Я думаю, что, дай бог, все решится положительно. Опять же, существует горячая линия главной налоговой службы, 8800 телефона, этот номер телефона забит, опять же, на сайте ГНА, вы можете позвонить и вам разъяснят по поводу штрафных санкций. Но что мы имеем? Мы имеем это письмо и пока мы с ним руководствуемся. Штрафные санкции по, налогам, по единому налогу у нас начисляются на неправильное исчисление, на неправильную оплату, на оплату не в полном размере и не на подачу отчета. Если раньше мы, в принципе, знали, мы не подаем декларат, отчет по единому налогу, и нам за это ничего не будет, вот, то с 1 января 2013 года нам не то слово за это будет. То есть обязаны да. раз в квартал подавать отчет. Да, да. И, соответственно, делать оплаты. Не сделали вовремя оплату штрафная санкция, сделали не в полном объеме штрафная санкция. Я прошу прощения, да. а кто рассчитывает вот эту оплату по единому налогу? Это сами предприниматели рассчитывают. Ну, или сам да. предприниматель, или человек, который у него работает, отвечает за да, всю вот эту вот бухгалтерскую да. кухню. Да, то есть, опять же, должен то быть... То есть надо еще же... грамотного специалиста бухгалтера найти, это тоже важно, в принципе. Да, что сейчас, опять же, как бы люди по своей, повторюсь, вот, как говорится, памяти, по нему знают, что единый налог это все очень просто. вот. Но лучше, опять же, в налоговых инспекциях сидят консультанты. Вот вы можете к нему подойти и уточнить. К сожалению, великому наши налоговые... Вот, не побоюсь этого скажу, просто что в налоговых консультантах в налоговых инспекциях консультанты это делают за деньги. Уважаемые товарищи, как бы в налоговых инспекциях консультант сидит это госслужащий. Вот, соответственно, честно к нам, очень Его много задача приходит... проконсультировать. Да, но его не задача проконсультировать, но никак не положить 50 рублей себе в рядом тумбочку. Вот. То есть. Честно, очень огромное количество вот к нам приходят людей, и просто с недоумением, просто у них просто кажется, так вот непонятно какое-то вот чувство переполняет человека. Mm -hmm. вот. Вы это обязаны сделать, потому что частно, у нас людей нет у всех экономического образования, люди не знают, как работать с законами, с этими. Тогда нужно обратиться к знающему человеку, либо же к инспектору. Вот. То есть, что хотелось бы дальше сказать? То есть, нужно не, при, не пренебрегать вот этими вот отчетами и оплатами. Опять же, почему не пренебрегать? Потому что вот эти вот подводные камни, которые у нас сейчас получились, и вот в системе налогообложения единого, вот они могут послужить неправильному формированию вот этой самой выручки. Вот. А мы знаем, что у нас единый налог формируется из всех поступлений, которые приходят к нам. А все поступления сейчас это буквально все. То есть если мы раньше имели только выручку от ведения предпринимательской деятельности, то я вот сейчас вот уже говорила, это у нас и любые денежные средства попадающие, и возвратная финансовая помощь. А также еще раз хотелось бы сказать по поводу нашей второй группы налогоплательщиков единщиков. почему? Потому что у них имеется ограничение работать только с единым с единоналожниками. Если вы частные предприниматели на которые находитесь на второй группе, производите деятельность с юридическими лицами, то вы свою, свою вот эту вот часть, ну, часть денег, которую вы от них получите, вы должны обложить ее не по единому налогу, а по общей системе налогообложения в размере 15%. Вот. То есть здесь будет, то есть и юридические лица, им ничего за это. Вы мало того, что вы это обложите, все по большей ставке налогообложения. Ситуация налоговая еще будет заостряться тем, что они с вас могут попытаться снять с единого налога. Опять же, почему? Потому что существует неурегулированность этого вопроса в черном по белому написано в налоговом кодексе. Если вы занимаетесь, почему, в чем, ну, в чем вообще суть единого налога? В конкретике видов предпринимательской деятельности. То есть, если вторая группа у нас предусматривает работу только с плательщиками единого налога, если вы занимаетесь уже не работой не с предпринимателями единщиками, то, соответственно, вы должны уйти с этой системы налогообложения. Соответственно, все суммы вы должны будете облагать общим налогом. Чем это чревато? Это чревато, опять же, огромными цифрами ради которых, в принципе, работать тогда уже и не стоит. Мы работаем для того, чтобы получить какую-либо прибыль. А здесь получается палка о двух концах. То есть вернемся опять же к общей и единой системе налогообложения. В общей системе налогообложения у нас имеется широта работы. Мы не контролируем свои виды деятельности, мы не контролируем свои обороты, не контролируем людей, с кем работаем. Мы как хотим, так и работаем. Как нам удобно. Берем людей, берем бухгалтеров. Что мы контролируем очень серьезно, это документы, потому что у общей все должно, буквально все должно быть подтверждено бумагами доходы, расходы, банк, ну книги, книги, они, в принципе, у всех книги сейчас, опять же, за книги достаточно крупно штрафуют. И если раньше как-то были какие-то поблажки со стороны налоговой, то сейчас, если у вас нет книги, либо же книга старого образца, либо же книгу вы утеряли то вы просто так не пройдете просто заявление, об утере и подачи это или допустим подачи объявления в газету сейчас за это у вас будут административные протоколы вплоть до того, что вам будет назначена проверка. Вот. то есть. Я да. думаю, предприниматели, которые нас сейчас смотрят, они понятия имеют, что такое книга. Да, книга учета от доходов расходов у либо же у денщиков, либо же у общесистемников. системников. Да. То есть Опять же, для того чтобы начинать работать вот предпринимателем, э, нас молодежь сейчас, сейчас стремится, вот, ну, в принципе, это всегда у нас молодой человек, он всегда думает, что он все знающий и, в принципе, он могущий сделать все и вся. Нужно консультироваться с грамотными людьми, потому что к великому сожалению, молодежь, которая начинает работать, она это та группа риска, которая сейчас вот и попадает на вот эти вот штрафные санкции. Я открыл частное предпринимательство, значит этого достаточно. Нет, частное предпринимательство, если вы Это открыли... Это большая ответственность. Вот, совершенно верно, вы продолжаете мои слова. Да. То есть на этом и строится вся вот работа налоговая, то, что если открыто частное предпринимательство, налоговый инспектор контролирует работу, а работу контролируем мы в том случае, когда мы сдаем отчеты, оплачиваем на основании предоставленных отчетов налоги и, соответственно, храним документацию. Минута хотела сказать по поводу хранения документации, то есть мы должны частному предпринимательству также самое у юридических лиц храним документы на протяжении трех лет либо же на, с момента проведения проверки вот но если у нас вопросы связанные с начислением заработных плат то вот тоже был недавно момент за во, книги по заработным платам по начислению заработных плат по выплате заработных плат мы должны хранить тоже до до проверки последней. Если вас не проверял пенсионный фонд, а также фонды по. Ну, в данном случае вот были ранее, которые со страх, безработица и травматизм, то мы эти все документы храним десятилетиями. Вот. Очень тоже такой вот фактор, когда предприниматели уже говорят, я заработную плату начислял пять лет назад, поэтому мне это ничего не надо. Нет, это есть ошибочное мнение, и из-за этого получается огромное количество всяких неурядиц Елена, по пенсионному да. фонду про единый социальный взнос, единщики платят какие-то подгруппы или нет? Или не только? Нет, нет, там, да, у нас идет у них в самых свидетельствах их единого налога, у них указана группа, и в принципе, ой, не в единого налога, извините, в пенсионных их в них свидетельствах угу. выбирается определенная группа. И они, вот у них основной документ, по которому они платят, это их не свидетельство. Вот. Здесь как бы в пенсионном фонде все понятно, если ты единщик, то ты платишь, если ты общий системник, то ты пенсионный фонд свой платишь от разницы между доходом и расходом. Вот. Твоя разница это оплата пенсионного фонда. Также вот я хотела бы еще момент уточнить. но у нас до конца эфира буквально минуточка остается. Давайте самое главное, самое важное, на что стоит обратить внимание нашим предпринимателям. Самое важное – это то, что вы должны контролировать свой учет и не спускать его на, на просто так. А потом его восстанавливать и потом соображать, почему у меня штрафные санкции за год сложились порядка 8 тысяч гривен. Вот. И самое главное, наверное, иметь рядом опытного бухгалтера. Да, или хотя, бы же, или хотя бы же консультанта, которому вы знаете, что в любой момент, ну, любой, не любой, любой можете обратиться и уточнить моменты. Опять же, есть горячие линии налоговой, есть линия пенсионного фонда. Ну, и также в кругу сидящие... Есть интернет, в котором выложено достаточно большое количество консультаций, но смотрите, что желательно это были государственные структуры. Вот. Частная структура это хорошо, но лучше проверять законодательные документы. И пожелания ваши. Пожелания достатка и счастья, Харшо Іліна, большое спасибо. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нашої студії завітала консультант фірми «Профальянс» Олена Ласкіна. Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе, до побачення.